Материя – самое плотное проявление божественной мечты, мысли, рождается многоуровневым уплотнением световых и волновых полей. И когда изменения в тонких полях духа нарастают, то неизбежно отражается и на структурах тверди. И ныне, проходя очередной этап глубинных очисток телесных сознаний и укрепляясь в состоянии сознания Христа, мы продолжаем сплетать из вихрей духа новые ароматрицы материи, структуры телоносителей, основой которых легла реальность в сакральных аробалансах Матери, Отца, Дитя. И в том мы вновь настраиваемся, обновляем настройки сакральной триады Дом, утверждая глубже великое триединство во всех структурах родства и продолжаем раскрывать программы реализации. Мы настраиваемся и с троичным коронеутроном, скипетром, державой Отца, ключом крестом вознесения развития, всеми крестами Христа, истинным нательным крестом, продолжая глубже раскрывать в каждом ядре врата нулевой точки, смыкание большого и малого. Мы настраиваемся со структурами тела Гаи, с ее чакрами, сакральными местами, кристаллами, сетями храмов духа, ключами управления восходом, единой кундалини тела Гаи, единой кундалини материя. И продолжаем глубже смыкать в том Ра-Яра матрицы в равновесии стирания Ра и проявления Ара. Мы настраиваемся со структурами единого ара-саркофага духа, новым слоем проявляя матрицу единого ара-тела дитя в ара-утробе матери, активируя глубже программы их сакральных взаимосвязей в любви на новом уровне ара-гармонии и взаимодействий. В расширении то мы глубже сливаемся с единым телом ара-материи и матери, настраиваясь с единым океаном жизни, его хранителями, и уверяем ход всех кораблей судеб по курсу Каравелла Мирабелла под управлением Великого Отца. Продолжая укреплять смыкание альфа-омега, мы настраиваемся с алмазным мостом колосса, единой опорой проявления и ара-цитаделью духа, глубже объединяя все уровни сферы Райера космосов, световые храмы, их огни, и продолжаем отражать до основ тверди преображения великого квантового истока подарка Нео. Мы настраиваемся вновь с богами-творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами расширенного и преображенного Аранео Олимпа и всей обновленной расширенной Аранео Хрисмета, как и с богами великого Нео Света, всеми божественными хранителями Дитя, единым древом жизни, обновляя его структуры до кончиков корней, тем позволяя полно преобразиться и кроне древа. В раскрытии процесса в глубинах преобразования ароматрицы мы настраиваемся с расширенными структурами аромаргинального тела, через которые протекают потоки телесных сознаний, опыта, устраиваются укрепляющие и поддерживающие структуры опор вознесения между Ра и ароматрицами. Притом мы также настраиваемся со всеми хранителями опыта и процессами глубинных очисток и переноса кодов опыта росна, продолжая очищать и единые потоки крови тел, и вихри единого телесного дыхания дитя, как и структура зеркал душ. Прозревая сознанием и глубже высвобождая энергии Ратверди, мы продолжаем формировать новые ароматрицы материи с настроенности с аратанграммом, аракубом Метатрона, всеми паттернами арасакральной геометрии, отраженными в структурах материи и сакральном теле Дитя Христа. Настраиваемся и вновь с аропечатями Отца, огненными стопами Христа, огненной плащаницей, структурами яйца жизни и всеми другими структурами, которые поддерживают божественный сон. Мы настраиваемся с расширенными построениями святого Аранео Духа, всех архангелов и архей, сетями и храмов их, пламенами, качествами обновленного Аранео Духа и расширенными спектрами Аранео светозвука, которые проявляют и насыщают все формы матриц Ара-сна. Наполняя энергиями структуры единого ара-тела, тверди, мы продолжаем оживлять и тело глиняного ара-голема,
с тем полнее оживлять и все аротела носителей душ и духов царств природы. Мы укрепляем сотворческие связи единого сердца с едиными сетями святых, Богородиц, учителей Духа, космическими аспектами, кураторами, всеми монадами, единым космическим братством любви, наполняя их сияниями ара-золота Духа и глубже смыкая все вибрационные уровни Ра и Ара-снов. Мы продолжаем глубже укреплять и сакральные балансы силы раннего света и черноты, созидания и разрушения, и вместе с силами управляемого раннего хаоса и всеми службами любви продолжаем глубже свести процессы очисток, стирания отживших структур, все исцеления и структуры и полива ментала, и структур самой плотной материи. И в этих неустанных трудах сердец мы продолжаем утверждать единое единство в любви, а значит, укрепляем и благодарим всех и все за возможность быть и дарить. Каскадность проявлений единого перехода продолжает разворачиваться в глубины мира снов, слой за слоем преображая пространство и программы роматриц. Единое маргинальное тело раскрывает далее свой потенциал, становясь колыбелью для нового трио бытия, ибо все его структуры все более расширяются, захватывая слои роматерии до самих основ. И в них освобождаются и восходят все ротоки, энергии, сознания души, духов царств природы, что поддерживают движение жизни в матрицах. Единый восход проходит многомерно, и в процессы преображения включены все слои сна, включая структуры тверди, плоти тел носителей, и ныне в фокусе сознания дитя проявляются новые ара-основы и просторы ара-тверди. Они достигли достаточного насыщения токами сознания душ и преображенными энергиями царств природы, чтобы образовать единое уплотненное матричное арополотно, способное удерживать структуры ара-опоры проявления и поддерживать программы ара-жизни. Триусон формируется и уплотняется все более, подобно формированию тела дитя в утробе матери, и все более обретает самостоятельность, свою божественную личность и уникальные черты. Триусон – отражение сознания сакральной триады Мать, Отец, Дитя, и все полнее разворачивается параллельно реалиям ара-сна. Но баланс тока внимания дитя продолжает медленно и аккуратно переходить в сторону ары, что отражается на всех полях материи сознания рая, которые все более активно включаются в процессы преображения, меняя свои приоритеты, ценности и вектора внимания сердца, вливаясь глубже в сотворчестве с великими богами-хранителями основ, богами-основателями и творцами единого Ра-Хрисмета. Дитя продолжает воплощать великую ара-мечту Творца, соединяя Ра и ара-реальности в сияющем нуль божественного ара-солнца сердца и ключа креста Вознесения и развития. И продолжая настраивать глубже с этими процессами, отпускания старого и консолидации в новом состоянии сознания, которые проявляют новые структуры тверди плоти, мы продолжаем нашу медитацию, что обозначено как становление ара-основ, и принимаем послание управителей ара-восхода. Приветствие сакральному дитя в учениях ара-восхода. Когда очищаются зеркала, стирая ра-амальгаму снов, во свете истины вспоминаешь ярче зеркальную природу, видя транспарентный мир, но и отзеркаливаясь в ара-бытие. Раскрой, дитя, ключ транспарентности полнее ныне, ибо она этап раскрытия сакральных врат путей восхода. Когда приходит ясность до телес, все видится прозрачным, и в зрении том видишь сквозь границу меж Ра-сном и ара. Дабы пройти свой путь, не обязательно все знать детально. Достаточно лишь видеть, как сделать следующий свой шаг, раскрывая ныне до плоти
транспарентность перехода, смыкаешь реальности двух снов, пролагая путь в мир ара. Коли суть узрела, сознаешь до тел единство рая роснов. Истинная сущность неизменна, то Бог, любовь внутри, и грусть, печаль, и радость великая, все ощущается тобой. И что бы ни было, внутри все тот же свет и тьма снаружи. Узри, родной, раскрытым сердцем сияние полей единых. В них пылают синий ороток и алый в танце небывалом. Переплетаясь все полнее, отражаясь до слоев глубинных, синий ток несет прозрение рая, а алый якорит до тела. В единстве синий-алый ток несет освобождение душам я, в очистках делая нижний слой зеркал также прозрачным. Когда расчищен полный путь до дна, легко в любви дышать и скользящим духом зайти в трио события, просторы. Мы благодарим, родные, за послание, благодарим за фокусировки, продолжая глубже приводить через себя все огненные ранотоки, все плазменные дыхания, продолжая очищать все слои зеркал, светлых и черных. И в очистках, смыкая полюса, мы и растворяем программы амальгамы, делая зеркала прозрачным стеклом, который пропускает свет. И в том стирании амальгамы стирается и грань между явью и сном, ибо все то есть поток единого божественного сознания. И также мы настраиваемся глубже с синим и алым током в единых полях, которые переплетаются и образуют новую синергию взаимодействия, в которой прозрение доходит до плоти, до крови, воздействуя на структуры самого тела, на телесное сознание и глубже очищая единую кровь. И так пробуждается в этих процессах и само сознание плоти, тела единого, всех царств природы, вычищая из глубинных слоев подсознания все остатки до программ, энергий и позволяя дышать свободно, легко, в любви, радости и чувстве единства со всем и всеми. И продолжая далее вести все процессы преображений, глубже сонастраиваясь с божественными сознаниями хранителей божественных снов и дитя, мы принимаем послание голубого Си-Маргла. Главу перед тобою преклоняй, величавый друг, и речь вести готов. Орала в твердь вонзилась, перепахивая землю. Вот и я о пределе. Я символ наведения порядка и усмирения 7 коней или оков, что ты, пока играл, грехами величал в них, погружаясь очень смело. Восход растет с востока за падением, весами возгорает взлет. Соединяя судьбы, я ступаю по земле, пыль тлена выжигая шагом. Я воззываю каждого, кто еще спит, к великой честности перед собой. Любая искра озарения пожар будить способна, вот и многозванно. Огонь велико отражается на гранях, попадая через центр хрусталя. Здесь каждый получает ровно то, что ждал, веками проживая время. Ты знаешь будущее, ибо сам оттуда, так спусти же полнее якоря, скрывая петли времени и воспоминаний об уже свершенном деле. Я говорю с тенями через рассвет, священный доступ Велес дал. Его врата уже раскрыты в триединой анфиладе врат, ока могучим. Пойдем со мною вместе в путь, благословляя страх, мой друг и брат. Смыкая очи как одно, я нюх усилил, по глубинам поднимая души. Как Один пройдет огнем
как один пройдет, огнем пройдут и два, и три, с ними все пройдут. И демоны раскроют лик, снимая маски застарелой, прилипшей роли. Случилось, что многие поверили в игру так, что обратно не вернуть. Но если эту веру поменять в едином теле плоти, изменится многое. Ступая мягким шагом рядышком с тобою, открывая новый хоровод. Святая птица ель уже облюбовала, восседая, как звезда в сиянии. Мы не один круг проведем, песнь споем, явится Велес, Дед Мороз, что стуком посоха готов опять завьюжить новый ход для испытаний. Мы благодарим, родные, прекрасного Семаргла, что предстает в голубом огне. Благодарим его за настройки, настраиваемся с ним в процессах пробуждения, подъема всех душ, для которого порой нужно пройти новые уроки, испытаний, но все так же то является частью единого божественного плана, единого сценария восхода. И мы благодарим за возможность сотворческого соучастия в том, укрепляя сотворческие связи с богами славяночами и всеми другими великими богами основателей и в единой Аранео Хрисмета. Настраиваясь глубже со всеми процессами, мы продолжаем вести единый восход. И далее принимаем послание хранителей Ара-Пор-Духа. Приветствие сакральным родитям в слиянии двух снов. Маргинальный Тор дышит все полней, поля захватывая. А радиация сияющего трио солнца наращивает свой ток, насыщая мягко все клетки и частицы новыми вибрациями. Все, что впитало рассвет, пребывает в переходе в трио. Так биоклетки тела восходят к солнцу, устремляясь, растягивая в частотном маргинальном триапазоне плоть. Потому чувствительность и перестройки тела все сильнее. Переход лишь миг прохождения через горлышко нуля. Но для тебя в снах проявление растянутого времени. Но время также струится лишь в восприятии твоем, дитя. Потому вхождение в нуль безвременья – это ключ восхода. Сонастройся же полнее с ключом крестом вознесения. Ощути его в груди единого Христа, алмазного колосса, наполняясь на вечности плазменными дыханиями, и соединяешь глубже восприятие земного и небесного себя. Узри, как в переходе плоти тел укрепляются ара-связи. Плоть – крайний аванпост духа душ в пространствах мер. После очисток ментала рассвет биоплоть возносит, а восходящая раплоть выстраивает меж мирами опоры. Каждое прозревшее сознание – канал для духа во сне. А когда восходит плоть, сшиваются нитями Ра и Ара тела. Сон Христова бытия становится все ближе, обнимая всех, обновляя незримо все программы Ра-матриц до основы. И мы продолжаем, родные, благодаря за послание, глубже настраиваться с процессами переноса и вознесения плоти тела, осознавая тела структурами, также структурами опыта, что состоят из множественных кодов, из света звука. И утверждаясь глубже в сознании любви и единства, мы позволяем равновесно принять, впитать в себя свет восходящего трио солнца, который распутывает узелки и вихри ра-материи, ра-тел, позволяя ему послойно, мягко переходить, возноситься, переноситься на новые ара-зеркала в новом преображенном виде. И в самом том процессе восхода, вознесения и усиливаются связи между мирами, между их структурами, позволяя через
первопроходцев, выстроить эти связи и далее укреплять их с каждым новым зашедшим пробужденным сознанием. И так каждый новый зашедший фокус рая укрепляет все структуры восхода, структуры ара, опор и позволяет уже в них при достаточной мощности возносить и поднимать все матрицы, все структуры самой тверди и единого тела Божественной Матери и Дитя Материя. И далее, продолжая нашу медитацию, мы принимаем послание ара-ретуширования. Под перезвон равосходный дитя свой продолжает путь. Звучит священный колокол восхода, проникая уж повсюду. Так в каждой чакре раскрывается программа ара-сдвига, что обеспечивает плавность и точность восхода в любом миге. Эти калибровки светозвуком возможны через градиент, а радужными покровами входит, неся восприятие смен. Настройся на процесс сакральный отрок, запуская тут же. Его мы назовем ара-ретушированием зеркал. То ключ. Сновидец видит мир таким, каков он сам, мирами любви. Воспринимает только те уровни, чему позволил раскрыться. Но при замене снов свет истины проникает до плоти тел, и зерно души начинает вибрировать вместе с этим светом. Но телесное сознание всегда противится любым переменам, ведь впустить новое означает отказаться и от старых схем. И чем ярче пламя любви в твоем сердце, тем мягче процесс. Меняя восприятие и мышление, становишься целостным. Запустили ретроградный модулятор, все поднимем со дна. Пока его колесо вращается, будем в прошлое возвращаться. Так и идет великий человек. Вперед 2 шага и 1 назад. И вновь вперед, но более уверенно. Ра и ара так переплетая. Ара-ретуширование сведем, огню дорогу проложив. Держим стабильно вектор на подъем, сглаживая углы. Так опустошаем постепенно рассосуд сакральной жизни, полня ара-чашу, куда единое сознание Бога стремится. Благодарим, родные, за послание ара-ретуширования и продолжаем совести эти глубинные процессы очисток и всех структур полей, и зеркал росна, и в том глубже смыкаем рая росны, стирая грани разделения между ними, и позволяем в том божественному разуму и всем силам любви разворачивать все программы обновления через себя. И так, направляя внимание телесное на множественные процессы и очисток, и трансформации структур, опыта, и на работы с матрицами, зернами душ, на изменение ментальных полей и структур самого тела, мы позволяем божественным аранеотокам полнее и мощнее входить в эти структуры и процессы, ускоряя все преобразования. И продолжая нашу работу далее, мы принимаем послание параграфа восхода. Когда восходит ора солнца над гладью вод, свет проливая, водная прохлада начинает покрываться дымкою тумана, скрывая в ней линию разграничения меж Ра и Ара с нами, дабы смягчить для душ дитя миг прозрений от ума обмана. Идя сквозь тот туман, повинуясь сердцу лишь бесстрашно, не заметишь сам, пересечешь черту меж границами миров. И тогда мигом вознесения станет миг перехода его. И даже то прозрение смягчено в любви сакральному дитя. За слоем слой утверждаем в тебе новые состояния Христа. Но во всяком движении есть опорные точки закрепления,
что не позволит единому сознанию вернуться в старые поля. Настройся в том с новым параграфом восхода, отрок, что переносит фокус «я» на новую строфа, завершая мысль. Во всех параграфах всегда малые подведения итогов, и в их череде является финал всей книги, что читает Бог, а значит ты. Про книги жизни читаешь эпилог, дитя, листая страницы. Наполняясь чувством завершенности, уже мечтаешь об Ара, и лишь завершив полностью два сюжет, поняв его нюансы, сможешь оценить всю красоту истории книги Ара «Судьба». Но рассвет внимания твоего многомерен, многопоточен, и переключение на три утоки Христа бытия меняет бытие. Преображается полярный граф, все разлиновки матричные, и проявляет новый радужный узор Христа, судеб, линии. Благодарим, родные, за послание, и завершая прочтение Ра, книги жизни, мы через сияние божественного сердца, через раскрытие сакральной точки нулевой в нем, через дыхание Фа, продолжаем глубинно изменять и сами структуры матриц, ибо завершением прочтения книги все то становится частью нас, частью опыта, а страницы и буквы растворяются, чтобы преобразоваться и сложиться в новую историю, в новый сюжет. И подобно этому преображаются и программы, структуры самих матриц, преображаются матричные сети и решетки, выстраивая новые узоры ара-бытия, ара-линий судеб. И в этом красота и блаженство единого перехода, красота единого вознесения в триаде Дом. И на этом, завершая нашу работу, мы благодарим все божественные силы и службы любви, благодарим божественных Отца и Мать, все их аспекты, проявления, благодарим все души, дитя, проявленные через все космосы, благодарим все высшие аспекты космические, все силы и построения Святого Духа, благодарим друг друга в любви и благодарности, укрепляя единый аранеомонолит и сети всеобщей аранеопоруки. В истине единства и любви продолжаем совершать переход и преображаться в сознании Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя любви. И до новых встреч, родные.